Жар-птица и Василиса-царевна. В некотором царстве за 3-9 земель в 30 государстве жил-был сильный могучий царь. У того царя был стрелец-молодец, а у стрельца-молодца конь богатырский. Раз поехал стрелец на своем богатырском коне в лес поохотиться. Едет он дорогою, едет широкою, и наехал на золотое перо жар-птицы. Как огонь перо светится, говорит ему богатырский конь. Не бери золотого пера, возьмешь, горе узнаешь. И раздумался добрый молодец, поднять перо, али нет. Коли поднять, да царю поднести, ведь он щедро наградит, а царская милость кому недорога. Не послушался стрелец своего коня, поднял перо жар-птицы, привез и подносит царю в дар. «Спасибо, — говорит царь, — да уж коли ты достал перо жар-птицы, то достань мне и самую птицу, а не достанешь мой меч, твоя голова с плеч». Стрелец залился горькими слезами и пошел к богатырскому коню. «О чем плачешь, хозяин?» «Царь приказал жар-птицу добыть. Я ж тебе говорил, не бери пера, горе узнаешь. Ну да не печалься, это еще не беда, беда впереди. Ступай к царю, проси, чтоб к завтраму 100 кулей белоярой пшеницы было по всему чистому полю разбросано». Царь приказал разбросать по чистому полю 100 кулей белоярой пшеницы. И на другой день, на заре, поехал стрелец-молодец на то поле, пустил коня по воле гулять, а сам за дерево спрятался. Вдруг зашумел лес, поднялись волны на море, летит жар-птица. Прилетела, спустилась на земь и стала клевать пшеницу. Богатырский конь подошел к жар-птице, наступил на ее крыло копытом и крепко к земле прижал. Стрелец-молодец выскочил из-за дерева, связал жар-птицу веревками, сел на лошадь и поскакал во дворец. Приносит царю жар-птицу. Царь увидал, возрадовался, благодарил стрельца за службу, жаловал его чином и тут же задал ему другую задачу. «Коли ты сумел достать жар-птицу, так достань же мне невесту. За 3-9 земель на самом краю света, где восходит красное солнышко, есть Василиса-царевна. Ее-то мне и надобно. Достанешь — золотом серебром награжу, а не достанешь — мой меч, твоя голова с плеч». Залился стрелец горькими слезами, пошел к своему богатырскому коню. «О чем плачешь, хозяин?» – спрашивает конь. «Царь приказал добыть ему Василису-царевну». «Не тужи, это еще не беда, беда впереди. Ступай к царю, попроси палатку с золотой маковкой, да разных припасов и напитков на дорогу». Царь дал ему и припасов, и напитков, и палатку с золотой маковкой. Стрелец-молодец сел на богатырского коня и поехал за 3-9 земель. Долго ли, коротко ли, приезжает он на край света, где красное солнышко и синее море восходит. Смотрит, а по морю плывет Василиса-царевна в серебряной лодочке, золотым веслом упирается. Стрелец-молодец пустил коня в зеленых лугах гулять, свежую травку щипать, а сам разбил палатку с золотой маковкою, расставил разные кушанья и напитки, сел в палатке, угощается. Василисы-царевны дожидается. А Василиса-царевна усмотрела золотую маковку, приплыла к берегу, выступила из лодочки и любуется на палатку. «Здравствуй, Василиса-царевна, — говорит стрелец, — милости просим хлеба, соли откушать, заморских вин испить».
Василиса-царевна вошла в палатку. Начали они есть, пить, веселиться. Выпила царевна стакан заморского вина, опьянела и крепким сном заснула. Стрелец-молодец крикнул своему богатырскому коню. Конь прибежал. Тотчас снимает стрелец палатку с золотой маковкой, садится на богатырского коня, берет с собою сонную Василису-царевну и пускается в путь-дорогу, словно стрела из лука. Приехал к царю. Тот увидал Василису-царевну, сильно возрадовался, возблагодарил стрельца за верную службу, наградил казною великою и пожаловал большим чином. Василиса-царевна проснулась, узнала, что она далеко-далеко от синего моря, стала плакать, тосковать, совсем из лица переменилась. Сколько царь не уговаривал, все понапрасну. Вот задумал царь на ней жениться, а она и говорит: пусть тот, кто меня сюда привез, поедет к синему морю. Посреди того моря лежит большой камень. Под тем камнем спрятано мое подвенечное платье. Без того платья замуж не пойду. Царь тотчас за стрельцом-молодцом: поезжай скорее на край света, где красное солнышко восходит. Там, на синем море, лежит большой камень, а под ним спрятано подвенечное платье Василисы-царевны. Достань его и привези сюда. Пришла пора свадьбу играть. Достанешь — больше прежнего награжу, а не достанешь — мой меч, твоя голова с плеч. Залился стрелец горькими слезами, пошел к богатырскому коню. Вот когда думает не миновать смерти. «О чем плачешь, хозяин?» — спрашивает конь. Царь велел со дна моря достать подвенечное платье Василисы-царевны. «А что, — говорил я тебе, — не бери золотого пера, горя наживешь. Ну да не бойся, это еще не беда, беда впереди. Садись на меня, поедем к синему морю». Долго ли, коротко ли приехал стрелец-молодец на край света и остановился у самого моря. Богатырский конь увидел, что большущий морской рак по песку ползет, и наступил ему на шейку своим тяжелым копытом. Возговорил морской рак: «Не дай мне смерти, а дай живота. Что тебе нужно, все сделаю». Отвечал ему конь: «Посреди синего моря лежит большой камень, под тем камнем спрятано подвенечное платье Василисы-царевны. Достань это платье». Рак крикнул громким голосом на все синее море. Тотчас море всколыхалося, сползлись со всех сторон на берег раки большие, малые, тьма тьмущая. Старшой рак отдал им приказание. Бросились они в воду и через час времени вытащили со дна моря из-под великого камня подвенечное платье Василисы-царевны. Приезжает стрелец-молодец к царю, привозит царевина платье, а Василиса-царевна опять заупрямилась. «Не пойду, — говорит царю, — за тебя замуж, пока не велишь ты стрельцу-молодцу в кипящей воде искупаться». Царь приказал налить чугунный котел воды, вскипятить, да в тот кипяток стрельца бросить. Вот все готово, вода кипит, брызги так летят. Привели бедного стрельца. «Вот беда, так беда, — думает он. Ах, зачем я брал золотое перо жар-птицы? Зачем коня не послушался?» Вспомнил про своего богатырского коня и говорит царю: «Царь, государь, позволь перед смертью пойти с конем попрощаться». «Хорошо, ступай, попрощайся». Пришел стрелец к богатырскому коню и слезно плачет. «О чем плачешь, хозяин?» «Царь велел в кипятке искупаться». «Не бойся, не плачь, жив будешь», — сказал ему конь, и наскоро заговорил стрельца, чтобы кипяток не повредил его белому телу. Вернулся стрелец из конюшни. Тотчас подхватили его рабочие люди и прямо в котел бросили.
Он раз-другой окунулся, выскочил из котла и сделался таким красавцем, что ни в сказке сказать, ни пером написать. Царь увидал, что он таким красавцем сделался, захотел и сам искупаться. Полез с дуру в воду и в ту же минуту отварился. Царя схоронили, а на его место выбрали стрельца-молодца. Женился он на Василисе царевне и жил с нею долгие лета в любви и согласии.